вже розповідали вам у своїх інформаційних випусках про страйкову боротьбу першотравенських шахтарів. Сьогодні вони вдались до нової акції. Колона у півтори тисячі чоловік рушила з першотравенська Донецькою трасою в бік Павлограду. Ми виїхали їм на зустріч. Представтеся, будь ласка. Горна робоча чесного забою, шахта юбілей на участку номер 3 е, Які цілі вашої акції? Щоб вовремя платили день. Экономические. Сколько экономические требования у нас? А тут представники каких шахт в этой колонии? Шахта Степная, шахта Юбилейная, Паршетровнева, Сташкова и Днепровская. А вы гадаете, до вас еще приедутся какие-то шахты? Думаю, конечно, откликнуться, они на эту акцию. Не может быть, чтобы таки... всем не платят деньги, они должны к нам присоединиться. Это беда не только наша, а беда всего шахтерского региона. Тобто ви вимагаєте, щоб вам виплатили тільки місячну зарплату, чи ваші вимоги такі, щоб всю заборгованість? Ми требуємо, щоб нам платили постійно, місяць в місяць, нашу заробітну плату, і щоб не нашими деньгами погашали задовженість, яка зросла у нас. А задолженность должна погашаться правительством. Это не наша, не задолженность шахтера, а задолженность правительства. Скажите, а кто организатор этой акции? А что видят а <laughs> Организатор. Я даже... Как? Ну, народ. Сам народ не... А а профспилки в этом играете какую-то роль? Профспилки НПГ в этом подключились, ну, чтобы не стихийное было, а как-то организовать. А от этого акции отказались профсоюзы. Не зови. Они вообще никакого участия не участвуют. Хотя мы промовцы сами в своем профсоюзе, а лидеры наши отошли от этого всего. А вы планируете дойти до и прямо до шахтового управления, так? Будем стараться на площади все это организовать, потому что возле, как сказать, возле управления там очень маленькая площадь. И народу сильно очень много собралось, там все не уместится. Так а что вы будете делать на площади? Будем требовать свои деньги. И долго вы там плануєте знаходитись? Проведем митинг. Если не услышат нас, то, значит двинемся дальше до Днеправия. Интернационалисты. До самого Днепропетровска. Да. А якщо и там ваши вымоги не будуть. Ну, там будем решать. Если к нам присоединятся еще и шахтеры, и металлурги, то может даже. и двинемся сюда на Киев. Больше терпеть нету. А когда вы планируете до Полграда дистаться? Если все нормально будет, завтрашнему дню мы пройдем туда. Спасибо. А сколько людей в вашей колонии приблизно? Полторы тысячи по подсчетам. Полторы тысячи. Его на выгадать это большей само... сечи. А мы рассчитываем на те Два раза прибавится. Сейчас подходим с Ташкова, 25-я шахта, 3000 ожидаем. Нас там уже ждут. Там наши профсоюзы, независимые. Передайте, что независимые профсоюзы это организовали, они поддерживают. Не ПРУП, а независимые профсоюзы. И сейчас они ждут нас, будет кормление, еще подсоединяться нам как минимум полторы тысячи. ребята, расскажи, куда наш путь дальше? Наш путь по шахтам. 21-я, Сташкова, 25-я, выходим, Самарская, Благодатная, выходим на трассу центральную, вот откуда свернули, и по На площади вы и митинг провести, так? Да. Планируем провести митинг. Митинг, я уверен, что мы много, на, нас глад, потому что нас все говорят, что нас никто не видит. Им говорят, что мы работаем, тем говорят, что они работают, никто не бастует. Мы хотим, чтобы увидели, что мы бастовали. Потому что приезжал представитель НПГ шахты Павлоградская, он говорил так, нас 45 человек сидело трое суток в шахте, никто не выезжал, да? А им говорили, что мы работаем, а вы одни только сидите, вы ничего не добьетесь. Только мы поднялись, их представитель пришел, я не помню, как фамилия, говорит, мы думали, что вы работаете, нам говорят, что они работают, нам, ну, короче, получается так, разброд. Понимаете? Вот это сейчас докажет, что не разброд. Мы докажем, что не разброд. Ну а что там, должны деньги нам дадут, все, главное, чтобы нас люди видели. Сейчас мы шли по трассе, едут маршруты донецких регионов, там же тоже шахты. Им тоже, наверное, про нас говорят, что мы не работаем. Они сейчас увидели. Хоть что-то скажут, что да, действительно, там тоже так. Люди бастуют, им не платят. Вот а так как, вот. как долго вы собираетесь залишаться на площади? У нас требования очень большие. мы... Очень долго собираемся быть на площади, пока нам не отдадут всю зарплату. 8-7 месяцев. У вас есть палатки, вы там ночевать человек? Ну, навряд ли у многих сейчас палатки есть, но мы это все достанем, нам сейчас подмогут. Будут и палатки, все будет. Было бы начало, лиха беда начала. Нам все сказал сказали, Нам сказали, что если ваши вымоги вы не добьетесь ничего в Павлограде, вы приедете далее в Днепропетровск, так? Да, обязательно. Сейчас наша первая цель Павлоград, дальше Днепропетровск. Но есть и республика Киев. Все есть. Так Наши что представители... у вас такие планы, что вы можете даже до Киева, так? Обязательно. Лично я дойду до Киева. Спасибо. Як нам стало відомо, представники страйкуючих шахтарів разом з генеральним директором холдингової компанії Палагатугілля Анатолієм Разодовим зустрічались сьогодні у Дніпропетровську з головою облдержадміністрації Мігдєєвим, який обіцяв своє сприяння у вирішенні шахтарських проблем. Вчора ми розповідали про марш першотравенських шахтарів. В 15 травня колонна у полуторы тысяч страйкаров увійшла в Тернивку. Скажите, что оргкомитет проанализировал создавшую ситуацию вот, принял и обращение. Да, принял а обращение. Делали? мэром города и прокурор, прокурором города, городок, что Не называть Все, только надо собрать комитет, расписались, чтобы этот документ был расписан. Нет. Я хочу Я меня снимать, а уже снимали и да, показывали да. по да, мы... Нет, так как как да. Мы нет. разговаривали, они по Марик, вот, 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 Единственному вопросу. Не выплата заработной платы в течение 8 месяцев. В среднем, может быть, кто-то 7 месяцев не получал, кто-то 8. Этот вопрос и побудил, в конце концов, нервы людей начинать сдавать. Поэтому Першотравинский куст 11 числа, Шата Степная, после первого наряда шахтеры переоделись и пошли на площадь у Дворца культуры. Пешком придя на площадь, начал организовываться митинг и проводиться это встреча, которой и посвящена настоящее событие. Сегодня у вас. Сегодня мы, пока люди двигались сюда с Пешетравенска, мы побыли в Днепропетровске, у губернатора Днепропетровской области. На этом посещении Днепропетровского губернатора присутствовал генеральный директор, наш стачком, который ведет все это шествие. Решали вопрос о выплате денег, выясняли, где деньги, как их нам вернуть и так далее. Как будут дальше развиваться события на завтрашнем дне? и все остальное, значит, здесь будет вам все сказано. Это большая акция, я вам гарантию даю, что она сыграет колоссальную роль на всю Украину. Все будет показано и по телевидению, и так далее. Предоставляю я слово председателю РПГ, шахты юбилейной. Владимир Александрович, пожалуйста. участникам митинга 15 сентября. законодательных норм в веренном вам районе, в котором на протяжении уже длительного времени администрации предприятий безнаказанно нарушаются законодательные нормы и права рабочих. В частности статья В частности В частности статья 3 48, 56 Конституции Украины, соответственно, статья 115, 116, 117 обзора Украины, статья 11 Закона об охране труда, статья 21, 24 Закона об оплате труда, законы о коллективных договорах. Хотя статья 68 Конституции Украины гарантирует неукоснительное соблюдение Конституции Украины и закона Украины. и безнаказанность не имеет разумных и человеческих пределов. Мы давно уже убедились в абсолютном отсутствии в нашем регионе правового поля, но все, все же тешим себя иллюзиями на чудо возрождения из ее последних остатков как права, так и профессионального долга и служителей. У нас складывается мнение, что многие из вас считают, что на шахтах работают зомби, которые ему могут... По 9 месяцев жить без основного источника существования. Так вы глубоко ошибаетесь. Мы простые, трудолюбивые и законопослушные граждане Украины, честно исполняющие свои профессиональные обязанности на заседание нашей страны и для благостояния своих и наших семей. Но у нас нет дополнительных источников существования. Мы не берем взяток. Мы не злоупотребляем производственным положением, не спекулируем на экономической деградации. Но сегодня мы доведены до крайнего отчаяния, и получая за свой труд своевременного вознаграждения. Большинство из нас получат жалкое существование. Абсолютно нечем кормить детей, оплачивать коммунальные медицинские услуги. И это значит, что мы брошены на физическое и нравственное уничтожение. Самое важное то, что мы теряем самое ценное, что было во все времена незыблемым. Это вера в завтрашний день и в те хваленые права человека. Что же нам тогда остается делать? Как не прибегнуть ни к популярным мерам? Ведь так можно бы Терновская, Мухана Григорий Иванович. Шахты Терновская, все эти полностью поддерживают а, ближе, да? полностью поддерживают акцию протеста друзей из Первомайца Горняков полностью но, но, дело в том дело в том, что почему-то у нас как только начинается какая-то заборуха, связь, связь прекращается почему непонятно и поэтому вот это только когда они пришли, люди узнают, что идет акция протеста. Шахта Терновская с второй смены полностью остановлена и поддерживает вас. И также присоединимся к акции протеста. Умерка. На віки залишиться в пам'яті народу 600-кілометровий піший похід шахтарів західного Донбасу на Київ у травні червні 1998 року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна на Ізломі та точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії, занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтеся за електронною адресою npt-ре або ж за телефоном 095 347 72 71 із 10 до 17 години. Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у 1990 році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом. Боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітини на площах шахтарських міст. Згадайте, 600-кілометровий піший похід на Київ, коли лідери НПГУ йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих західного Донбасу та всієї.